Я согласен быть вашей тенью. Если в этом шанс, что вы однажды обернетесь и заметите свет, который сами потеряли. Я не прошу вести и не хочу быть героем. Я просто не хочу больше быть собой, если для этого нужно снова предать. Пусть будет боль, пусть будет одиночество, пусть меня забудут, сотрутся мои следы. Но если кто-то среди этого ужаса услышит голос, который я берег сквозь тьму, я не зря стал тенью.